Он сидел напротив нее, ощущая, как в комнате становится тесно не от расстояния, а от молчания. Слова, казалось, прилипали к горлу, превращаясь в невидимый груз, который давил на разум. Она смотрела в окно, спокойно, отстраненно, будто где-то далеко, за стеклом, был ответ на его вопрос. Но он знал, именно сейчас все решается. Не просьбой, не словами, а внутренним состоянием. Стоицизм учит, твоя власть не над ее чувствами, а над собой. Он вспоминал это, глядя на нее. Каждый мужчина хотя бы раз ошибался. Торопился, требовал, надеялся, что желание можно вызвать словами. Но близость не возникает из просьбы. Она появляется там, где женщина чувствует силу, спокойствие и уверенность. Он медленно выдохнул. Не говорить, просто быть. Это был не психологический прием в привычном смысле. Это молчаливое искусство присутствия. Когда ты не нуждаешься в одобрении, не доказываешь, что достоин. Женщина чувствует это мгновенно, ту тишину, которая говорит громче, чем обещание. Она повернулась, встретила его взгляд. Там не было ни требовательности, ни ожидания, лишь спокойное принятие. «Ты не боишься моего отказа?» — спросила она глазами. Он молча улыбнулся. И в этот момент между ними исчезла дистанция, которую нельзя сократить словами. Близость — это не действие. Это состояние двух умов, встретившихся без страха. Но прежде чем это случилось, он прошел долгий путь внутреннего переворота. Раньше он верил, что женщинам нужно впечатление, яркость, настойчивость. Теперь понимал, им нужна тишина, в которой они могут почувствовать себя безопасно. Когда мужчина не требует, а выбирает не женщину, а свое равновесие. Стоик не задает вопрос «Как получить близость?». Он спрашивает «Зачем я этого хочу?». Если из страха, женщина почувствует страх. Если из пустоты, она ощутит холод. Если из уверенности, спокойной, как море на рассвете, она сама сделает шаг. Он не двигался, но все уже происходило. Она подошла ближе. Слова больше не нужны. И все-таки в этой истории не про страсть. Это про власть над собой, самую трудную из всех. Мужчина, овладевший собой, уже не просит близости. Он ее создает. Психологический прием, о котором не говорят в книгах, прост до жестокости. Будь источником покоя, и женщина сама захочет раствориться в нем. Никакие фразы, никакие обещания не сравнятся с тем, что чувствует женщина, когда рядом с ней мужчина не колеблется. Когда он не ищет ответов в ее словах, а знает, все уже решено в его тишине. Она прикоснулась к его руке. Не потому, что он попросил, а потому, что он отпустил. Стоицизм — это не холод. Это внутренняя жара, спрятанная под спокойствием. Это сила не действовать, пока не придет время. И именно это самый сильный психологический прием, который когда-либо существовал. Когда мужчина способен быть один, женщина чувствует, рядом с ним можно быть собой. Когда он не требует, она открывается. Когда он не говорит, она слышит. И в конце, когда комната погружается в мягкую тишину, он понимает, близость — это не победа. Это взаимное узнавание двух душ, которые перестали играть в роли. Он поднял взгляд. Она ответила. И между ними возникло то, чего нельзя попросить словами. То, что приходит только к тем, кто научился ждать спокойно, как стоик, с внутренней уверенностью, что все произойдет тогда, когда должно.